Спека та людська необережність може спричинити у лісі справжнє лихо. Буквально за кілька хвилин при слабкому вітрі значна територія може перетворитися на попіл. Все залежить від типу лісу та погоди, зазначає інженер з охорони та захисту лісу Сєвєродонецького лісомисливського господарства Олена Варенко. Цього року вже було зафіксовано вісім загорянь. Одне з них значне. Ну і були і одна сотка, три сотки, п'ять соток в середньому так. От. Был один крупный пожар, это был 16,5 гектар. Вот, в результате неосторожного обращения с огнем населения сгорела значительная территория в Боровском лесничестве. Вызван был неосторожным обращением с огнем. Э, много сгорело, потому что была сухая погода, было отсутствие атмосферных осадков, температура высокая. Поэтому пожар и ветер был очень большой в тот день, до 6 метров в секунду. Сколько примерно пожаров приходится на вот такой пожароопасный период в среднем? Ну, в среднем это тяжело сказать, как бы каждый год по-разному. Но в прошлом году, допустим, у нас было 87 пожаров за пожароопасный период. В этом году пока только 8, слава богу. Первое, что спалахує, сухие гілки та хвоя. Такая наземная подстилка при пожаре горит дуже долго и может спричинити серьезные последствия. Лес, если не выгорит, то годом высохнет. При пятом классе, это тот, который сейчас круглосуточное дежурство, вот, ответственных лиц за пожарную безопасность в лесах. Вот у нас имеется пожарный КАМАЗ, автомобиль, ГАЗ-66 и пожарный модуль. В данный момент на дежурстве плюс два трактора вот, с грунтообрабатывающим оборудованием. Вот. Ну и по лесничествам там тоже пожарные автомобили, бойцы пожарные, ответственные все. Вот. Плюс видеонаблюдение у нас ведется за пожарной безопасности в лесах. 90 пожаров в лесах происходит по вине населения, потому что несмотря на запреты входа и въезда, люди все равно продолжают посещать. Это и не затушенные костры, и курки и так далее. Вот плюс свалки мусора устраивают, это тоже приводит к пожарам в итоге. Порады для населения в небезпечный период у лесники прості. Я попрошу жителей отказаться от посещения хвойных насаждений на пожароопасный период. Плюс, если человек видит дымление в лесу, звонить сразу на 101, вот, чтобы выехала пожарная команда. Вот, потому что вовремя потушенный пожар не приводит к последствиям серьезным.